преступник, был распятый по праву сторону от Иисуса Христа, пошел в Царство Божье. Он делал много зла и был распятый по своим делам. И когда все остальные вокруг засловили Христа, он четко понимал, что это Бог, Вин проявлял уважение, почтение власти, Вин покаялся, Вин четко понимал, что будет воскресенье, что будет суд, поэтому сказал Иисусу, что когда придешь к Отцу Небесному, говорит, вспомни обо мне, этот человек защищал Христа, Вин покаялся, и Бог ему сказал не будешь со мной в раю. Представляете, такому грешнику человеку, который делал так много зла, беззакония, Бог скажет, прощаются грехи, будешь со мной в раю. И Библия полна примеров, что грехи прощаются. Блудники, мытари, грешники, сами последние люди. И Бог говорит, прощаются грехи. Бог даже их не осуждает, не говорит, о, вы там плохие, вам вот это там за то, за то или еще за что какие-то проклятия пришли, вы будете гореть в аду. Он говорит, прощаются грехи, больше не греши, давай становись святым. А те люди, которые были наоборот в позиции святош, они так, знаете, как себя святошами так возомнили, Бог им каже, а вы порождение Ехидины, а вы дети сатаны, а вы дети лукавого. К грешникам больше было любви, нежели к этим святушам. А почему? Потому что вот эти святоши должны были бы осветить цей мир, проповедовать Евангелие и рассказать людям о Христе. Я за 25 лет ни разу не чула про Христа ничего, хотя я живу в христианской стране, в селе, у нас была церковь, где туда ходили постоянно все люди. Мне никогда не говорили про Христе. В 25 лет до меня пришла жива церковь, Слово Божье, миссия. И мне начала рассказывать о Христе. Я была вот этим вот грешником, который делал столько много беззаконий, греха, безумия. была в проклятиях. Пришла в церковь, рассказала мне про Бога. И мне не стало судей. Мне сказали, прощаю за тебе грехи твои, иди и больше не греши. Давай будь учеником. И я начала меняться. Слушайте, ежедневное слово оно дало мне свободу. Начала меняться, служить Господу Богу. И это реальная жизнь. Но ну, вот эти все святоши, которые ничего не делают для того, чтобы Царство Божие распространялось, а только людей уводить от Господа, Бог сказал, что из таких людей еще больше будет спрос, чем с грешников. Намного больше. А грешники, которые покаялись, вот это вообще радость. Это то, для чего Иисус пришел. Поэтому я рада, что пришла до меня церковь, я смогла покаяться, и теперь я вас тоже приглашаю в Дом Божий пережить Божью любовь.